Здравствуйте, дорогие любители народной песни, гармонии, баяна, хорошей, доброй и веселой песни. В эфире очередная передача по письмам. Как и обещали в прошлой передаче, продолжаем читать ваши письма, пришедшие в адрес ОТВ в сентябре месяце. Уважаемые ведущие программы «В гостях» у Митрофановны, мы, семья Астеновых, проживающие в Казахстане, в Актюбинской области, поселок Хабда, просим вас включить в передачу веселые песни в исполнении Виктора Холина и Эдуарда Обухова. Прошу вас, пожалуйста, не откажите моей просьбе, потому что моей мамулечке Астеновой Екатерине Ивановне 28 августа исполнилось 80 лет. Пишет вам ее дочь Наталья Васильевна. Обязательно выполним вашу просьбу. Мы, родители из села Огневское Каслинского района, Надежда и Михаил Гритчины, сестра Анастасия, зять Николай, племянники Дмитрий, Варвара и Степан Калташевы, сын Сергей и сноха Анна Дресвянкины и их дети поздравляют с 25-летием совместной жизни Любовь Михайловну и Александра Анатольевича Дресвянкиных. Письмо из Челябинска от Аношиной Татьяны Федоровны. 26 сентября нашей маме Михайленко Любови Ивановны, проживающей в городе Коркино, исполняется 80 лет. Мы, ее дети, 7 внучат и 7 правнуков, хотим поздравить маму, бабушку и прабабушку с юбилеем и пожелать ей здоровья и долгих лет жизни. Маме нравится песня в исполнении Эдуарда Обухова «Я встретил розу». Пожалуйста, поздравьте нашу маму. Поздравляем. А вот это письмо особо приятно держать в руках. Написал Скорынин Юрий Николаевич из города Миасса Челябинской области. Вот он написал таким каллиграфическим почерком. 1 октября 2017 года исполняется 69 лет нашему свату Кузнецову Валерию Михайловичу. Вся жизнь Валерия Михайловича связана с городом Магнитогорск и Магнитогорским металлургическим комбинатом, легендой металлургии России. Валерий Михайлович – ветеран комбината, профессионал своего дела, пользуется заслуженным авторитетом у коллег по работе, имеет правительственные награды. Он прекрасный семьянин, заботливый и любящий дедушка, страстный болельщик хоккейной команды «Металлург». О таких людях, как Валерий Михайлович, в народе говорят: «В сердце я навек сохраню искреннюю преданность вам, братья по огню, братья по судьбе, братья по горячим делам». Пусть хорошая, добрая песня о преданности своему делу, дружбе, любви из кинофильма «Весна на Заречной улице» поднимет настроение Валерию Михайловичу и его семье, и всем металлургам Южного Урала. С уважением и благодарностью поклонники передачи «В гостях у Митрофановны» Скорынин Юрий Николаевич и Скорынина Галина Михайловна. Для вас поет Эдуард Обухов. Когда весна придет, не знаю, пройдут дожди, сойдут снега, но ты мне улица родная, и мне погоду дорога, но ты мне улица родная, и мне погоду дорога. На этой улице подростка гонял по крышам голубей, и здесь на этом перекрестке с любовью встретился своей, и здесь на этом перекрестке с любовью встретился своей. На свете много улиц разных, но не сменяю адрес я. В моей судьбе ты стала главной, родная.
не хочу судьбу иную, мне ни за что не променять ту заводскую проходную, что в люди вывела меня. Ту заводскую проходную, что в люди вывела меня. Когда на улице Заречной в домах погашены огни, горят мартеновские печи, и день, и ночь горят они, горят мартеновские печи, и день, и ночь горят они, горят мартеновские печи, и день, и ночь горят они. Александрова Валентина Михайловна из города Магнитогорск поздравляет своих друзей из города Чебаркуля. Погодина Алексея Валентиновича, ему исполнилось в августе 80 лет, и его жену Анну Егоровну. Ей 5 сентября исполнилось 75 лет. Они прожили вместе 55 лет. Следующее письмо из города Южноуральск от Пастуховой Тамары Григорьевны. Она пишет, что хочет поздравить свою тетю Чупрынину Анну Александровну с 80-летием и Чуприна Иосифа Степановича с супругой Анной Александровной с 60-летием совместной жизни. А вот пришел привет из города Сатка Челябинской области. В нашем городе есть социальный 50-квартирный жилой дом для ветеранов. Проживают в нем участники Великой Отечественной войны, труженики тыла и ветераны труда в возрасте старше 70 лет. Условия проживания прекрасные, живем хорошо, как одна семья. Было бы только здоровье. У нас замечательная администрация и обслуживающий персонал. Отношение к нам, старикам, как к своим родственникам. 17 сентября Кузьминой Вере Степановне исполняется 85 лет, а 25 сентября Ситниковой Пелагее Аркадьевне исполняется 90 лет. Мы просим всех поздравить их с Днем пожилого человека. С уважением к вам, актив Дома ветеранов, город Сатка. Дорогие друзья, ну и, конечно же, пользуясь случаем, что совсем недавно был праздник День пожилого человека, мы и от имени ведущих, и от имени всей съемочной бригады программы «В гостях у Митрофановны», и от имени всего канала хотим поздравить всех пожилых людей нашей области и всей России с этим праздником. Крепкого здоровья вам, друзья, и всего самого-самого доброго. Для вас поет Нина Марченко. Стою на полустаночке, цветастому полушалочке, а мимо пролетают поезда. А рельсы-то, как водится, у горизонта сходятся. Где же вы, мои весенние года? Эх, где же вы, мои весенние года? Жила в пруду привычная девчоночка фабричная, росла, как придорожная трава. На злобу неответная, на доброту приметная, перед людьми и совестью права. Перед людьми и совестью права.
Колесики, что кружатся, сплетают у нитки кружева. Душа полна весеннего огня. А годы, как метелица, все сединою стелится. Зовут плясать, да только не меня. Плясать зовут, да только не меня. Что было, то забудется, что будет, то избудется. Да и весна уж минула давно. А как же это вышло-то? Все шелками вышито. Судьбы моей простое полотно. Судьбы моей простое полотно. Гляди, идет привычная девчоночка фабричная. Среди подруг скромна не по годам. А подойди-ка с ласкою, загляни-ка в глазки ей. Откроешь клад, какого не видал. Откроет клад, какого не видал. Стою на полустаночке, цветастом полушалочке, а мимо пролетают поезда. А рельсы-то, как водится, у горизонта сходятся. Где же вы, мои весенние года? Где же вы, мои прошедшие года? Дорогая передача «В гостях у Митрофановны». Моим любимым родителям, селиванец Владимиру Петровичу и селиванец Людмиле Васильевне, 22 сентября исполняется 40 лет совместной жизни. Желаю здоровья и долгих лет. Прошу для них исполнить песню «Люба, тонкая лоза» в исполнении безвременно ушедшего Виталия Вольфовича, дочь Лебедева Илона Владимировна. Вот, очень интересное трогательное письмо написала Валентина Кузнецова, Пилипенко. Здравствуйте, Ирина. Ну, видимо, обращается к нашему администратору Ирине Николаевне Байковой. 2 года назад я приезжала в Челябинск и была на концерте в парке Гагарина. У Виталия Абрамовича покупала диск и сказала ему, что сегодня 13 сентября и у меня день рождения. Он мне ответил: поздравляю, я была счастлива. Такой человек меня поздравил. Я собрала своих друзей-поклонников этой передачи в кружок ГТО. Ждем вашу передачу. А как все волновались, когда 15 апреля наших друзей, рожденных в апреле, поздравили в любимой передаче. Я буду счастлива, если прозвучит в программе «Поздравляем тебя, Валентина». Поздравляем тебя, Валентина. И для вас звучит песня «Люба». Каждый вечер в новый клуб ходит с нами модница. Ну а кто из нас ей люб, даже не обмолвится. Люба, тонкая лоза, парни поселковые влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Люба, русая коса, парни поселковые влюблены в ее глаза, светло-васильковые. А вчера пришла беда, белою порошею. Не успел я ей сказать все слова хорошие. Люба, тонкая лоза, парни поселковые влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Люба, русая коса, парни поселковые глаза, светло-васильковые. Я один лишь приобрел кольца обручальные, и летал я как орел, а теперь печальный я. Молодого паренька встретила голубушка, полюбила казака. Наша Люба, Любушка. Парни поселковые влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Люба,
Следующее письмо. Здравствуйте, уважаемая редакция передачи. К вам обращаются жители города Троицк и Троицкого района. 23 сентября Гавриловой Марии Низамовне исполняется круглая дата. Мария Низамовна это музыкант, наш большой друг, руководитель ансамбля «Родник». Она сейчас в заслуженном творческом отпуске, но по-прежнему активно и поет в 3 коллективах и танцует. Мы от имени всех 3 коллективов, народного хора «Родные напевы», ансамбля «Рапсодия» и ансамбля «Родник» и ансамбля танца «Академия счастья» поздравляем нашу Машеньку Низамовну с юбилеем и просим поставить песню «А я накрашу губки» в исполнении ансамбля «Родник» из города Троицк. Участники коллективов Галина Киселева, Алла Смирякова, Елена Семенкина и другие. Следующее письмо из города Снежинск. От Клёцина Юрия Николаевича. Он пишет, что у его жены Клёциной Татьяны Владимировны 26 сентября день рождения, а у сына Клёцина Вадима Юрьевича и снохи Елены Николаевны в этот же день серебряная свадьба. Спасибо вам за большие концерты Натальи Реневой, Эдуарда Обухова, Андрея Ульянова и всех остальных. Это поистине песенное счастье. Удачи вам и вашей программе, процветания и долголетия. С уважением к вам, Юрий Николаевич. Спасибо за такие добрые слова. Конечно же, нам очень приятно читать такие строки. И я думаю, вы не обидитесь, если мы поставим прекрасный коллектив из города Троицка и послушаем хорошую песню. Я накрашу губки и подведу реснички, и станут мои глазки, как у хитрой лисички. А я пойду пройдусь по твоему переулку, и рядом с твоей хатой возьму остановлюсь. А я пойду пройдусь по твоему переулку, и рядом с твоей хатой возьму остановлюсь и погляжу сурово. Тебя спрошу, а что ж ты не держишь свое слово? Не держишь свое слово, и до меня не ходишь, и на другую смотришь, и с нею хороводишь. Не держишь свое слово, и до меня не ходишь, и на другую смотришь, и с нею не уроню слезинки, по сердцу будет больно. Она надо мной смеется, соперница довольна. Ходи до ее хаты, водни с ней хороводы, но знай, любить я буду сильнее год от года. Ходи до ее хаты, водни с ней хороводы, но знай, любить я буду сильнее год от года. Это письмо из города Миас от Спиридоновой Зинаиды Сергеевны. Она просит поздравить мужа, папу, дедушку Спиридонова Александра Николаевича с 70-летием. Он более 40 лет проработал на Миасском машиностроительном заводе в должности ведущего специалиста. Ветеран труда, имеет грамоты и награды предприятия. Он заботливый и ответственный семьянин, добрый муж, папа и дедушка. А еще в этом году мы отметили 45-летие совместной жизни. Тормозова Нина Николаевна из города Карталы просит поздравить своих родных. Сына Токарева Владимира с 50-летием, внука Токарева Александра с днем рождения и внука Таран Александра с юбилеем. Ему 29 сентября исполнилось 30 лет.
Мне уже 88 лет, пишет нам Котышева Мария Федоровна из поселка Степное Пластовского района. А я все время жду вашу передачу и люблю вас всех. Прошу поздравить с 70-летием моего младшенького брата. Уважаемые ведущие моей любимой передачи «В гостях у Митрофановны», пишет вам Брагуца Тамара Павловна из города Верхний Уфалей. Мне 70 лет. Очень прошу поздравить с днем рождения Ульдинову Ольгу Викторовну. Это очень добрый и светлый человек. Они с мужем воспитали 3 прекрасных детей. 6 сентября Людмиле и Данилу исполнилось по 29 лет. Они двойняшки. Также Тамара Павловна поздравляет всех своих родственников, сентябрьских именинников, брата Литвинова Александра Павловича, сватью Кадееву Валентину Александровну, тетю Егорову Антонину Александровну, подруг Вандышеву Раису Сагитовну, Мохину Нину Алексеевну. Все эти люди живут в Петропавловском совхозе и желают им всем радости земной, здоровья и крепкого счастья. И последнее на сегодня письмо электронное от Карпеевой Ольги. Хотели бы поздравить нашу дорогую и любимую маму и бабушку Карпееву Надежду Ивановну с днем рождения. Пожелать ей здоровья и долгих лет жизни. Дорогие друзья, для вас поет Виктор Холин. В вышитой сорочке ворот нараспашку, выйдет синий вечер погулять в луга. Там, где крик сорочий, где над мокрой пашей зори словно свечи, дым и берега. А над белым храмом звезды коромысла, месяц золотые притупил края. И нету телеграммы, улетели письма вместе с журавлями в дальние края. И нету телеграммы, улетели письма вместе с журавлями в дальние края. Уже догорел калины куст, а без тебя так вечер пуст, так вечер пуст. И мне поют перепела, что любовь переплыла на берег тот, где догорел калины куст. И мне поют перепела, что любовь переплыла на берег тот, где догорел калины куст. В вышитой сорочке нараспашку вора выйдет теплый вечер погулять в луга. Телеграммой срочной дай ответ мне точный, что опять вернешься ты мне, дорога. Телеграммой срочной дай ответ мне точный, что опять вернешься ты мне, дорога. Уж догорел калины куст, а без тебя так вечер пуст, так вечер пуст. И мне поют перепела, что любовь переплыла на берег тот, где догорел калины куст. И мне поют перепела, что любовь переплыла на берег тот, где догорел калины куст. И мне поют перепела, что любовь переплыла на берег тот, где догорел калины куст. И мне поют перепела, что любовь переплыла на берег тот, где догорел калины куст. Вот, дорогие друзья, письма на сегодняшнюю программу закончились. Мы вынуждены с вами прощаться. Будем ждать новых писем. Пишите. Адрес у нас очень простой. 454-113. Город Челябинск. Площадь Революции 4. Программа
в гостях у Митрофановны.